Вкусного всем ирландская рагу или ирриш стью, рагу, ставшая эталоном тушения мяса и овощей. Понятно, что эталонности оно обязано саксонскому доминированию в мире, но необходимо отдать должное ирландцам. Это и самое известное ирландское блюдо за пределами Ирландии и самое известное внутри. Причем бывали периоды, когда славу этому рагу выражали лучшие поэты страны и слагали народные песни. Это очень просто и очень вкусно. На удивление, зная о довольно небольшом перечне продуктов. И главное, труда тут всего ничего. Большую часть блюда будет готовиться сама. Перечень продуктов, как всегда, в конце видео и в описании к ним. Основной продукт ⁇ мясо. Его должно быть в рагу не менее 20%. И основное мясо для ирландского рагу ⁇ это баранина. Берем килограмм. Именно баранина на косточке, хотя иногда сейчас используют говядину а еще раньше чаще была казнать. Но именно баранина является классикой. Ее нарежем кубиками, довольно большими. Во время долгого тушения и вкус мяса должен сохраниться и мясо стать нежным. Второй наиважнейший продукт – картофель, тоже килограмм. Понятно, что он появился аж в 16 веке, а блюдо явно имеет более раннюю историю. Видимо, до этого это были другие корнеплоды, но картофель и мясо – один из четырех важнейших компонентов в ирландском рагу. И его нарежем крупно, чтобы опять-таки за долгое тушение он не успел исчезнуть, но при этом отдал часть себя на загустение бульона. Поэтому картофель в идеале разваристый. Третий наиважнейший ингредиент – это лук. Две средних луковички или три небольших его нарезаем крупно. В это блюдо вообще все нарезается крупно. Никто не заморачивался с размерами. Вообще на наследники гельцев или кельтов считают, что в этом главном блюде их мира всего 4 важнейших составляющих. Мясо, картофель, вода и лук. И пока мы закончим на основных, займемся их приготовлением. В частности, на мизере растительного масла обжарим мясо. Огонь самый большой. Мы хотим только корочки. Она и вкус придаст, и вид, это уже веяние последних веков. Но думаю, и ранние и древние кельты таким образом улучшали свои блюда. Буквально минуту-две с каждой стороны и вынимаем. Жарим партиями, иначе мясо будет выделять сок, тушиться и становиться суше. А мы запечатываем поры, чтобы все вкусное осталось внутри. Обжарили, удалили и добавляем лук. Его тоже обжарим на большом огне пару минут для аромата и вкуса. Убираем. Следующий этап можно делать либо в той же емкости, если она вам позволяет тушить литров 5-6 рагу. Либо смешаем мясо и лук с мукой. Перемешаем. Муки с четверть чашки. Она придаст густоту бульону. Ее очень часто добавляют в классик. И высыпаем мясо с луком в глубокую емкость для тушения. Котел, казан, большой сотейник. Раньше это был, как правило, котел. Добавляем картофель. Собираем классику. А далее пошли не классические добавки. Морковь. Две крупных. Ее нарезаем, как и все сюда крупно. Она гость из последних двух-трех столетий в ирландском рагу. Если варят ирландское рагу из говядины, она обязательна. Хотя как же она делает бесподобным бульон и врагу с бараниной. Затем капуста. Совсем чуть-чуть. Грамм 200. Она а последние два столетия завоевывает свое место в классическом ирландском рагу. Крупно, конечно. Грибы, в нашем случае шампиньоны, это и вовсе из классики, но литературной. Джером Джером троил лодки, не считая собаки. Шентельмены варят рагу и говорят, что настоящая настоящее ирландское рагу можно добавлять что угодно. И добавляют грибы и зеленый горошек. Возможно это так, мы не будем добавлять горошек, тушиться рагу будет очень долго. Хотя ирландцы шутят, что доля истины есть врагу, идет все. И по классике специи это только тимьян, и то немного, просто щедрая щепотка и соль. Ирландцы не были богатой нацией, специи были дороги и немногочисленны. Заливка не классика, ибо не вода, но в последнее время просто главный атакующий классику ингредиент, без которого никак. Пиво, конечно ирландское, лучше темное, а еще лучше гиннес. До полулитра. Говорят, он резкий на вкус, да, если только вы его добавили несколько литров. А бутылка придаст ну просто божественный оттенок. Бульон до полутора литров. Я использую бульон, у нас он очень просто появляется. Посмотрите рецепт Фюме приготовления концентрированного бульона. И у вас тоже он будет всегда и в любом количестве. Но может быть и вода. Так, чтобы покрыла всю массу овощей и мяса. Кстати, про соль поговорили, а чуть не забыли добавить. И томат пюре. Пол стакана. Его, кстати, тоже рецепт есть на нашем канале. Это не томат, паста отечественного производства, от которой может появиться изжога, если ее не прожарить. Если нет пюре, натрите помидоры. Тоже не режьте. Добавка вообще имеет историю в столетии. Кусочки помидоров в этом рагу не аутентичны. Хотя и прекрасно по вкусу. Ну и все. Отправляем все это тушиться лучше в духовку при температуре 180 градусов часа на 4, конечно заранее ее прогреть. Можно ускорить до двух с половиной часов, но при этом дав закипеть на огне, а затем уже отправлять в духовку. А можно и вовсе все тушить на очень малом огне все те же два с половиной часа после закипания. Аромат еще будет стоять ого-го, все время тушения, при том что специй тут почти нет, а вкус просто вас удивит. Я бы сказал, что бульон похож по вкусу на шурпу, но нотки, придаваемые пивом, просто фантастически вписываются во вкус. Очень домашнее, ароматное, густое и насыщенное вкусом рагу. Нежным и мясным. Довольно жидкое. Бульона должно быть много, ведь он просто восхитителен. И жидкий, и густой одновременно. Мы варим его несколько раз в год. Это ведь просто полчаса делов и три часа предвкушения от кружащего голову запаха. И результат в виде чудесного вкуса. Бон bon аппетит! И подписывайтесь на наш канал Корчма. Мы всегда в кулинарном путешествии. И главное, будьте здоровы!